Не плачь, мамуль, я еще вернусь. Вернусь домой душой неранимой. И посижу, и головой склонюсь к твоим коленям, дорогим, любимым. Я так скучал, что не хватает сил перетерпеть с тобой вечную разлуку. И Господа я Бога попросил позволить подержать мне твои руки. Пусть я не видим, только слабый дым, но ты ведь знаешь, я с тобой рядом. И вместе нам так хорошо двоим, что большего моей душе не надо. Я здесь, чтобы проститься навсегда, ведь я потом уже на небе буду светить, как солнышко тебе всегда. Но в час последний здесь проститься мне бы с тоской в груди, мамулечка, с тобой. Я так тебя люблю и так тоскую. Поверь, я не хотел, но мне пришлось избрать себе судьбу такую. Прости, родная, милая моя, не тяжело, и горе гложет душу. Я ухожу туда, тебя любя, и тихое молчание не нарушит ни стук часов, ни звук, ни птичья трель. Меня уже с тобой не будет рядом. Я ухожу туда, где нет потерь и нет печали. Только тихим взглядом ты проводи меня, любимая моя. Я не забуду взгляд твой бесконечный. Когда-нибудь увижу я тебя, и вместе мы с тобой будем вечно.